Маленький полезный совет. Если что-то у вас случилось в дороге, машина кипит, нет возможности взять тосол или еще что-то, под воздушным фильтром, под ДМРВ есть у вас датчик включения вентилятора. Мы его отключаем, просто отключаем его, и все. И вентилятор у нас работает принудительно. Включаете зажигание, вентилятор включается. Зажигание выключаете, вентилятор выключается.